мы хотим чтобы наша родная украина оставалась красивой и чистой потому что это единственное что у нас осталось потому что уже забрали все вот это это то что получим мы от этой от этого шела это вот этот газ это вот эти наши дотации это те рабочие места которые мы получим вот это будет наше. А вот то, что получили чиновники, это будет их деньги. И это, это будет для них. Национальный парк Сергеевар, слаб У нас уничтожат э, наши курортные зоны, где еще мы можем вывести наших детей, оздоровить. Потому что на больше у нас нет денег. Загрязнены э, питьевые слои. Но почему никто не думает о том, что Донецкая область является сейсмически активной зоной? В, в 2010 году заместитель председателя Донецкая. Донецкой областной администрации сказала, что сейсмическая активность Донецкой области повышается в связи с тем, что закрываются шахты и затапливаются. Как вы думаете, гидроразрыв повысит этот процесс, ускорит? К тому же побочным явлением вообще гидроразрыва является обнажение пород, движение почвы, провалы. В этой же связи важно обратить внимание на то, что в близости от этих... От места добывания газа Находится село Адамовка, в котором, может быть, не всем известно, в 70 х годов находятся замороженные э, рудники урановых руд. Э, об этом действительно далеко не всем известно, и это действительно очень страшно. В плане чего? Сама по себе урановая труда даже при обнажении не повышает радиационный фон. Но урановая руда всегда идет вместе с радием, который легко очень выходит на поверхность, становится газом радоном как бы в процессе взаимодействия. И радон повышает радиационный фон очень быстро и очень легко. Почему-то об этом наши власти полностью забыли и говорить об этом не хотят. Значительно пресная, потому что морская вода не так действует с этим вот обогащенным составом. И она нужна пресная. Откуда ее будут брать? А, опять же, для одного разрыва нужно Объем воды 7500 тысяч тонн. Вы представляете себе эти цифры? Откуда в нашем регионе будет браться вода для 10 гидроизрывов в год? Вот просто интересно. Почему никто не отвечает? Это только для одной скважины. Которые бы позволяли использовать этот газ метан, то есть сделать то же самое, дополнять энергетику Украины. Но кабинет Министров этот проект задвинул. Сейчас Донецкая И я хочу прочесть ровно один абзац. Но ну, вы знаете, он попряс мою душу. Я надеюсь, что услышите вы, понесете другим людям. И отдавая листовки, не будете смотреть про то, как кто отворачивается, говорит, мне не надо, меня это не волнует. Я хочу, чтобы каждый из вас знал. Волновать это будет каждого. Маша Скурик, мечтавшая за детским писателем, родившаяся через 13 лет.